И всем привет, с вами Крутой Парень. И мы зашли повторно на один и тот же сервер. Ту запись я удалил, я снимал, потом у меня телефон соскользнул и попал на руку, и так получилось, что она окончила запись. Это печально, печально, я прям плачу. Ну мы сейчас снова будем. Короче, у нас админ будет ГМ, я так понимаю. Потому что я ему помог, он не знал. Он меня спросил: а ты знаешь, какую надо команду вести в командный блок, чтобы у тебя была ГМГ? Я такой пишу, короче, неправильно все пишу. И там уже пишу гайми мода. Наконец-то нормально пишу. Эту черту, которую писал, ну, я потом уже написал ему. Блин. Привет. Привет, Уля. Ну чё? Ничего. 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 Водил. Как ты водил? Чего не произошло? Нет. Чего не произошло? Нет. А как ты? Водил. Блин, водил. Блин, ты с киркой это все сделал, да? Железо, железо, тебе надо железо? Железо надо. Мне есть железо, я не нуб. Да-да. Как ты водил? Да-да. Что? Да. Да, что да-да? Я не нуб, у меня есть железо, ты понял? Продаю, распродаю, вот это все продаю, паутинку продаю. Видите, вот такая растяжка вот. О, картофан продаю еще. Вот такая растяжечка. Вот. Я водил. Как? Как? Как ты водил? Не понимаю. Растяжка продает. О, можно покушать. Жертва. У нас ее дофига. Блин, надо было получилось съесть. Да, он хуже, но...
Геймим. Надо геймимоди. Геймимоди. Ты что, дурак, а? Что, лук выпал? Да, лук целый там, видимо. А. Б. Что, давай. Давай. Укрепила. И нового вижу. Пора. Я его ТНТ скрачу. Чтоб нафиг все подорвать. Кто опытный игрок, а? Так, я тебе даю подарок. На тебе. На, забирай. Пора. Как? Я Макар. Ну-ка, я. Ок, я все. Я цветными буквами пишу, потому что я про, я научился, меня научили. Макар. Ло. ТНТ. Крафтить. Макар, гок ТНТ крафтить. Марков. Марков. Вот. Так, вот, смотри, у меня есть рора. У меня... ну что-то бьет. Я даже написать уже нельзя. ХП, лучники. Ой, лучники, бойтесь меня. Я ваш король. Сори. Порох. Не порох есть. Так, сколько? Да, у нас есть порох. Да, мы сможем его скрафтить. Да, мы сможем. Сори. Так, что передать? Давай. Надо еще одну дать. Ну ладно, в принципе, я делаю это. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем